Когда я летела в Китай, я переживала, что у меня будут проблемы на границе из-за простуды и сильного кашля. Китайцы до сих пор многие ходят в масках. Через 2 дня я забыла о том, что я болею, без единой таблетки. Эти 2 дня я ела китайскую еду. Она была острой, содержала разные приправы. Настолько острой, что я ела и плакала. Из меня, прошу прощения, выходило очень много слизи. Я была удивлена такому эффекту, потому что в жизни я не ем острую пищу. Вот такой лайфхак я для себя открыла благодаря этой поездке. У нас, я думаю, можно использовать имбирь, аджику, горчицу. Будете использовать такое лечение?